На чердаке все было разложено аккуратно. Банки, доски, инструменты. Отец никогда не говорил «я тебя люблю». Но крышу он осматривал после каждого сильного дождя. Без просьб, без слов, просто потому, что там спит его сын. Андрей осторожно перешагнул через деревянный порог, будто боясь спугнуть призраков прошлого. Запах старого дерева и пыли ударил в ноздри. Такой знакомый, такой родной. Здесь, в доме детства, каждая половица помнила его шаги. Каждая дверь скрипела по-своему, словно напевая особую мелодию. 20 лет прошло, а все осталось прежним. Все, кроме отца. Лампочка под потолком мигнула, но не погасла. Отец всегда менял проводку заранее, не дожидаясь аварий. «Хороший хозяин все делает вовремя», — повторял он, когда молодой Андрей ворчал на постоянные хозяйственные хлопоты. Со стены смотрели фотографии, застывшее время, моменты, которые уже не вернуть. Вот мама в шляпе смеется, прикрывая рот ладонью. Вот сам Андрей, худой подросток с гитарой, которую отец привез из командировки без лишних слов, просто поставил у кровати. «Учись», — единственное, что он сказал тогда. «Не я хочу, чтобы ты научился, не я мечтал играть, но не сложилось. Просто учись». Андрей прошел на кухню. Здесь отец готовил свой фирменный плов с перцем и изюмом. Никогда не спрашивал «Вкусно?». Просто молча подкладывал добавку, если тарелка быстро пустела. Телефон в кармане подал сигнал. «Жена». «Ты как там?» В ее голосе слышалась тревога. «Нормально», — Андрей почувствовал ком в горле. «Разбираю вещи». «Хочешь, приеду помочь?» «Нет, Ариана, мне надо самому. Это важно?» «Понимаю», — она помолчала. «Звони, если что». Дом перешел Андрею согласно завещанию. В завещании отец был краток. «Сыну». «Все». 2 слова, напечатанные на белом листе. Никаких «я хотел бы» или «надеюсь, что». Просто факт, как и все, что делал Михаил Иванович Кораблев. Без лишних эмоций, без сантиментов. Когда Андрей уезжал в столицу поступать на геолога, отец молча собрал ему рюкзак. Положил туда компас, который служил ему всю жизнь, и термос. «Будет холодно в поле», только и сказал. «Не я буду скучать, не звони почаще». И Андрей не звонил. Раз в месяц короткие разговоры. «Как дела?» «Нормально». «Здоровье?» «В порядке». «Ну, бывай». Андрей открыл шкаф в коридоре. На верхней полке. Старый отцовский бинокль. Мальчишкой он мечтал об этой вещи. Часами разглядывал его, когда отец позволял подержать. Теперь бинокль принадлежал ему, но радости не было. Рядом лежала стопка потрепанных книг по минералогии. Учебники с карандашными пометками на полях. Так отец готовился к разговорам с сыном-студентом. Никогда не говорил об этом, но читал, изучал, чтобы понимать. В спальне отца идеальный порядок. Кровать заправлена по-армейски ровно, будто он просто вышел и вот-вот вернется. На прикроватной тумбочке фотография мамы. Андрей взял рамку, провел пальцем по стеклу. Мамы не стало, когда ему было 12. Тяжелая болезнь забрала ее за месяц. Отец тогда не произнес ни одной пафосной фразы, просто сказал: «Теперь нас 2. Ничего, справимся». И они справлялись. Молча. Каждый по-своему. Отец уходил на работу до рассвета и возвращался затемно. Никогда не жаловался, не говорил о тяжелом дне. Просто приносил продукты, готовил ужин, проверял уроки. Когда Андрей получил первую 2 после того, как не стало мамы, он ждал наказания. Но отец только посмотрел на дневник и сказал: «Завтра разберешься с учителем. Не ты должен учиться лучше, или мама бы расстроилась». Просто констатация следующего шага. Андрей открыл чулан и вздрогнул. Там на крючках висели его детские куртки, от самой маленькой до подростковой. Отец хранил их все эти годы. Зачем? Он никогда не был сентиментальным. Или был, но по-своему. В углу стояла коробка с надписью «Андрей».
Внутри их грамоты за школьные олимпиады, рисунки, первая модель самолета из пластилина. И еще там лежали открытки. Все, что Андрей отправлял отцу за эти годы. Немного, от случая к случаю. С Новым годом, с Днем Защитника. Сухие поздравления без душевных излияний в отцовском стиле. Андрей думал, что отец их выбрасывает, но он хранил. На дне коробки Андрей нашел тетрадь в потрепанной обложке. Раскрыл и застыл. Почерк отца, размашистый, с сильным нажимом. 10 сентября. Андрей поступил. Звонил из общежития, голос бодрый. «Соседи нормальные», — говорит. «Надо купить ему зимние ботинки, отправить посылкой». 15 ноября. Сегодня сыну 19. Отправил перевод. Хотел позвонить, но поздно закончил с крышей у Петровича. Позвоню завтра. 27 декабря. Андрей приехал на каникулы. Похудел. Готовлю его любимый плов. Рассказывал про практику, глаза горят. Все правильно. Дневник. Отец вел дневник о нем, о их жизни. Без сантиментов, без лирики, просто факты и короткие заметки. Но на полях некоторых страниц маленькие рисунки, еловые ветки, компас, силуэт гор, там, где писал о сыне. Андрей захлопнул тетрадь, прижал к груди. Андрей глубоко вздохнул, пытаясь справиться с нахлынувшими чувствами. В дверь позвонили. На пороге стоял Степан Петрович, сосед. «Здравствуй, Андрюша». Старик обнял его. «Вот, узнал, что приехал. Соболезную». «Спасибо». Андрей пригласил соседа в дом. «Хороший был человек твой отец». Степан Петрович осторожно сел за кухонный стол. «Настоящий?» «Да», — кивнул Андрей. «Только молчаливый очень». Парень», — покачал головой сосед. «Не словами ведь любят. Твой отец, когда ты в столицу переехал, каждое воскресенье погоду в твоем районе смотрел по интернету. У Андрюши, — говорил, — квартира на последнем этаже. Надо знать, что там с осадками». Переживал. Андрей замер. «А когда внук мой в больницу попал, — продолжал сосед, — твой отец каждый день после работы за 15 километров ездил, чтобы нас с бабкой в больницу отвезти, и ни разу не пожаловался. А ведь сам уже нездоров был». «Не знал», — тихо сказал Андрей. Не любил он об этом говорить. Делал. И все. Когда сосед ушел, Андрей поднялся на чердак. Все так же идеально разложены инструменты, банки с краской выстроены по росту. Отцовский мир, где каждая вещь имеет свое место и назначение. В углу детский стульчик. Андрей помнил, как сидел здесь, наблюдая, как отец работает. Большие руки с трещинами на коже ловко орудовали молотком, пилой, рубанком. Мальчик смотрел, впитывал, учился молчаливой мужской науке. Делу. «Пап, расскажи сказку», — просил маленький Андрей. «Не умею я сказки», — хмурился отец, но потом вздыхал и начинал говорить. Не про принцев и драконов, про горы, про тайгу, про северное сияние, которое видел в молодости. И голос его, обычно сухой и сдержанный, становился мягче. Наверху, среди стропил, Андрей заметил детскую игрушку — маленького тряпичного медведя, которого мама сшила ему на 3-й день рождения. Он думал, что давно потерял его. Но отец нашел и спрятал здесь, под крышей, которую осматривал после каждого сильного дождя. В комнате, выделенной под кабинет, Андрей обнаружил стопку журналов по геологии. Свежие номера с закладками на страницах, где публиковались статьи его коллег. Отец следил за профессией сына, интересовался его миром, хоть никогда не говорил об этом. На столе лежал конверт с надписью «Андрею». Внутри в документы на дом сберкнижка и короткая записка. «Сын. Береги себя. Отец». 4 слова. Целая жизнь. Вечером Андрей сидел на крыльце, как в детстве. Звонил жене. «Алла, я задержусь тут на неделю. Нужно кое-что сделать с домом». «Что именно?» «Нужно обновить чердачное помещение и двор привести в порядок».
Можно же вызвать мастера. Нет, твердо сказал Андрей. Я сам. Отец бы так сделал. Повесив трубку, он поднял взгляд к звездному небу. Отцовская наука, немногословная, без нравоучений, формировала его всю жизнь. Он учился не из слов, а из действий, как правильно работать с деревом, как смотреть человеку в глаза, как нести ответственность. Любовь не всегда выражается в словах. Иногда она проявляется в заботе о доме, в приготовленном завтраке, в подчиненных вещах, делает необходимое без пышных речей. На следующее утро Андрей открыл старый сарай, достал отцовские инструменты. Пора было браться за дело, не потому, что так надо, а потому, что так правильно. Теперь его черед продолжать традицию. По-отцовски, с любовью, выраженной в каждом действии, в каждой мелочи.